В чем мета руху Украинский выбор? Главное для общественного движения Украинский выбор ⁇ это инициатива снизу, это инициатива на местах. Я неустанно повторяю, мы пошли другим путем. Мы создаем общественное движение через инициативу снизу. Мы ни в коей мере не хотим формализовать некоторые процессы, и тем более не хотим и не будем управлять с Киева этими процессами. Сейчас начался процесс регистрации местных организаций в соответствии с действующим законодательством общественного движения ⁇ Украинский выбор ⁇ В отношении стратегии, я уже начал говорить сегодня, главная задача стратегическая для общественного движения ⁇ Украинский выбор ⁇ это реализация механизма, разработка его, а мы этот механизм уже разработали, реализации принципов прямой демократии. Это внедрение и возможности проведения как всеукраинских, так и местных референдумов по народной инициативе. Мы хотим контролировать власть, популяризировать эти идеи, разъяснять, что это означает, дойти до как можно большего количества людей и является нашей главной стратегической целью. Как народу керувати своей Украиной? Управление страной каждого из нас – это и есть норма Конституции. Это то, что записано в нашем основном законе. Но то, что, к сожалению, пока не реализуется. И если исходить из статьи 5 Конституции, где записано, что единственным источником власти является народ, и осуществляет ее как непосредственно, так и через, так вот через – не продолжая текста этой статьи, мы делаем уже 21 год. А непосредственно с этим сложнее. Единственное, что мы делаем непосредственно, это ходим на выборы. Избираем парламенты, президентов, местные представительские органы, советы. Но, как видим, жизнь от этого лучше не становится. Поэтому, кроме других форм непосредственно управления страной, есть еще и право управлять страной, влиять на решения, как внутренней, так и внешней политики на решение законодательного органа, на решение действий, которые предпринимает власть, это референдумы. Чи Украину договор с ЕС? Сегодня главная задача для них, политиков у власти и политиков, которые борются за власть, но находятся в оппозиции, это подписать договор об ассоциации и зоны свободной торговли с ЕС. И могу сказать, что это бумажка, которая собой абсолютно ничего не представляет, а самое главное, она не порождает, как об этом много говорят, обязательства для власти. Но я хотел бы акцентировать внимание, что эти обязательства для власти существуют не только в этой бумажке, которая может быть подписана или не подписана. Все, что касается договора об ассоциации, это блеф. Евро-руководители предлагают нашим евроукраинцам в лице политиков как у власти, так и в оппозиции, Договора об ассоциации зоны свободной торговли. И очень хотят завоевать наши рынки. Очень хотят не допустить нашего сотрудничества, в данном случае экономического, с нашими восточными и северными соседями, со странами таможенного союза. Представители общественного движения «Украинский выбор» выступают за цивилизационный выбор, за ценности европейские, мировые, не все, но ценности, которые могут быть внедрены и построены в нашем обществе. Построить Европу у нас, а не идти в Европу. Вот главный принцип общественного движения «Украинский выбор». Путь в зону свободной торговли, в ассоциацию, а дальше будем претендовать или пытаться стать членами Евросоюза, это будет не просто хождение, это будет хождение по мукам. И есть другой путь. Восточный вектор экономической интеграции, таможенный союз. На основании данных экспертов и наших специалистов, я подчеркиваю, наших, Института экономики, и экономического прогнозирования Национальной академии наук Украины сделан вывод, что экономическая интеграция, ее эффективность в ближайшие 18 лет до 30-го года будет означать от совместных экономических интеграционных процессов четырех стран, участников Таможенного союза, в высокотехнологических сферах рост и возможности получения в доход бюджета более 12 миллиардов долларов ежегодно. И возвращаясь к преференциям, должен сказать, что эти преференции в виде снижения цены на газ, отмены пошлин на нефтепродукты и нефть дают ежегодно 10 миллиардов долларов, которые наша экономика, заработав эти деньги, оставляет у себя. Возникает вопрос, который вы правильно задаете. Почему же тогда власть и оппозиция так рвется в другую сторону? Но вопрос заключается в том, Імають ли право власть це делать? Я вважаю, не іме. Народ дов'яти, куди нам двигатися, що дав українцям закон про референдум щодо закону про референдум, який є на сьогоднішній день діючим, той закон, який нещодавно був прийнятий Верховною Радою України минулого скликання, він спотворює саму ідею народовладдя І він абсолютно є. Таким нормативним актом, який протирічить діючій Конституції. І друге: згідно з цим законом, якщо раніше діяв закон 91-го року, цей закон, відмінивши той 91-го року, взагалі не передбачає на сьогоднішній день проведення місцевих референдумів. І це дуже велике питання. Я би сказав, це страшна, стратегічна, не тільки помилка Верховної Ради, але це стратегічний недолік. Української держави, яка сьогодні навіть на папері, навіть з формальних точок, з точки зору і формальної позиції, немає механізму проведення місцевих референдумів. Громадськомат Український вибір розробив за допомогою фахівців свій законопроект щодо проведення всеукраїнських і місцевих референдумів за народною ініціативою, а також розробив зміни до Конституції, без яких. Реальний закон, який буде втілювати в життя механізми народовладдя, є неможливим. А про цей закон, ну, доля його буде, я думаю, все-таки нікчемною і все рівно його відмінять, хоча його можуть і використати. Використати в інтересах далеких від інтересів більшості громадян. Фактично від інтересів українського народу. Як зберегти цілісність України? Для України єдиний вихід гарантованого збереження територіальної цілісності, незалежності і суверенітету нашої держави є федеративним устрієм. Федеративний устрій дозволяє нам сьогодні об'єднати те, що іншим шляхом, іншими механізмами об'єднати неможливо. Сьогодні головне завдання це зробити так, щоб не було розпаду нашої держави. Тому що розкол це факт, який не потребує доказів. Він має місце. І я не закликаю сьогодні від імені громадського руху Український вибір приступити до вирішення цього питання завтра. Я розумію, що таких прихильників федеративного устрою повинно бути більше половини громадян нашої України. Це одне із завдань громадського руху Український вибір, і ми будемо вести роз'яснювальну роботу, ми будемо робити все, щоб наші думки. Стали предметом дискусії. Ми не нав'язуємо свою точку зору. Ми говоримо про те, що це вихід для України, яка зіткнулася з дуже складними проблемами. Що головне, у чому сенс життя? Головне для мене це моя сім'я, моя жена, мої діти, близькі друзі. Оце вот головний стратегічний, скажімо, маяк, якщо хочете, главное направление моей жизни. Вот это для меня самое важное сегодня. К Медведчуку можно по-разному относиться. Кто-то меня уважает, кто-то, к сожалению, меня боится, кто-то меня ненавидит. Это все абсолютно нормально. У меня нет врагов в нашем обществе. У меня могут быть оппоненты. Мы ищем сторонников идей. Реальная политика, она зарождается в обществе. Мы сделаем все, чтобы почва, на которой Рождается эта реальная политика, была благоприятной. Вот главная цель лично сегодня, моя, если вас это интересует, моя точка зрения. Не борьба за власть. Она не имеет смысла. Но вопрос не во власти. Вопрос в том, что власть в Украине должна быть обуздана. Да, именно обуздана. Это будет реальный контроль над этой властью. А обузданность ее возникает от одного. Дамоклом медь, который должен висеть на власти. Власть не должна расслабляться. Вот реализация такого механизма, внедрение этой нормы в правила нашей жизни, я уверен, может изменить жизнь к лучшему. Вот это моя задача. Человека, гражданина.